Приветствую всех! Для тех, кто за барной стойкой, чтобы не шумели, сразу обращусь не только от своего лица, но еще от Евтушенко. Граждане не хочут слушать. Гражданам бы выпить да откушать и сплясать, а прочее мура. Поэтому я понимаю естественные потребности по пирамиде Маслоу, но все-таки побольше уважения к выступающим. Афанасий Афанасьевич Шеншин Фёд не относится к числу моих горячо любимых поэтов, так что приехал я сюда в первую очередь посмотреть современных самородков. Однако есть стихотворение Феда, которое именно здесь мне захотелось прочитать. Фед не писал вот такое упущение, такой негодник, не писал об Инне, не писал о поклоне, зато у него есть стихотворение о Диане. Дианы сегодня нет. Кстати, да, я видела. Да, есть, да, стих Дианы. Привет, Диана. Богиня девственной, округлые черты, во всем величии блестящей наготы. Я видел меж дерев над ясными водами с продолговатыми, бесцветными очами. Высоко поднялось открытое чело. Его недвижность и внимание облегло, и дев молению в тяжелых муках чрева внимала чуткая и каменная дева. Но ветер на заре между листов проник, качнулся на воде богиня ясный лик. Я ждал, она пойдет с колчаном и стрелами, молочной белизной мелькая меж деревами. Взирать на сонный Рим, на вечный Славоград, на желтоводный Тибр, на группы колоннад, на стогны длинные, но мрамор недвижимый белел передо мной красой непостижимой. Ну и Фед закончился. Я ждал, что Феду похлопают, мне не жду, но это же сам Фед. Конечно, сегодня упоминание заслуживает не только античная богиня, но и несколько раз уже поздравили со сцены, так что не зря заготовил. Воскресший Иешуа Иосифович, известный также как Иешуа Яхвович. Для многих это день значим, поэтому пердуха таких людей я не хочу оскорблять своими кинжальными атаками. И оглашу ту сусальность о новозаветной Пасхе, которую писал год назад. Конторы аферистов имени невидимого друга, конечно, уважения не заслуживают, но вот евангельская история, легенда, ну, по крайней мере, красивая сказка, как минимум, определенной философии, поэтому вспомним Христово воскресенье. Пусть двинется валун тяжелый грехов, терзающих плетьми. Христос сегодня у престола. Мы просыпаемся детьми. Сегодня вся природа славит Мессию, Бога своего. Печален лишь один лукавый, рыдая пеной огневой. А жаворонки ввысь взлетают, и наши души им подстать, молитвы добрые читая и постигая благодать. Сияют купола у храмов, глаза решительно блестят, посуду перемыв за маму, готовят завтрак ей дитя. Родители, забыв обиды, как прежде за руки взялись. Геометрия Евклида сегодня устремилась ввысь. И вечным божеством хранимое мы наблюдаем торжество счастливых слез, огня без дыма, увитых облачной листвой.
Сегодня славим воскресенье, и завтра прославлять дай Бог, идя на небо по ступеням земных дорог. А теперь от поставронического каркаса возвращаюсь к титульному лицу нашего вечера. Фета можно назвать птичьим стихотворцем. У него очень много орнитологических тематик. Особенно часто встречаются соловьи. Контент-анализ показывает, как минимум 70 упоминаний. У меня в творчестве это клише намного более редкое. Но, тем не менее, есть стихотворение еще 2015 года, оно слабенькое, но здесь тоже соловьиная тема, и самое главное, его все-таки хоть раз стоит прочитать на «Птице поэта», потому что оно не посвящено птице поэта, но вдохновлено ей, когда я только начал сюда ходить, и так и называется «Птица поэта». На струнах ритуального огня, играя песню жертвоприношения, я в жертву принести хотел себя, но съела песню пламя искушения, и не сгорев под куполом небес, не став мелодией вкушаемой богами, оставшись телом на земле, душой исчез, зажатый меж презренными тисками. Не в преисподней участь всех страшней, а в пустоте, когда под сводом рая запеть Орфеем должен соловей, а вынужден молчать, сгорая, но не имея воли догореть, бессильно тлеть гниющую вуалью, не соловьем и не Орфеем петь, а истлевать ненужную печалью, прекрасной птицей Божьею рожден, а предстаю общипанным фазаном, предвечным в дар красою не сожжен, был слит с безвременем, колокочущим туманом. Ну вы тут расслабились, не хлопайте, а я на сладенькое припас, вот это был разогрев, чтобы вы специально были не готовы, а на сладенькое я припас жескач. То есть жескач тут будет не только уперенно. Завсегдатые этой тусовки знают о хэштеге шлюхи. Возможно, сегодня, в этот день воскрес не только Иисус, но будет воскресенье, второе пришествие этого хэштега. Путана. Женщина в кожанке матовой, рыжая, страстная, хищная, смотрит в томик Ахматовой с хитрым лисиным прищуром, листает рукой небрежную, другой, поправляя локоны, лепечет любовные нежности, хотя из коварства соткана. Но ей повелось не отроду блудницею быть, не библейскую. Пришло это с горьким опытом. В Альфонса лукавого втрескавшись, сбежала она от родителей. 15-летняя дурочка, пойдя за своим искусителем, игравшим на розовой дудочке. Влюбилась она до беспамятства, а он ей науськал: «Сонечка, смотрю, ты весьма хулиганиста, и не рабка нисколечко. А ты станешь чудесной актрисой, а первая роль Мармеладовой, послушной, но независимой. Сейчас же меня и порадуешь». Пустил по подмосткам адовым, считая свои целковые, молю я губной помадою, ланита на все готовые. И ей отдавал лишь грошики, как он выражался, на прянике. Уставший шептал хорошее: «Прими-ка прохожих странников», и бить ее стал, и насиловать, а вскоре сбежала потрепанная, и тут осознала милая весь мрак добровольного опыта.
Назад ей дороги не было, глотала таблетки и резалась, но после решила хлебная, освоена ей профессия. И жаждою мести полная стала мегерой лютою. Клиентов звала прикольными, давая им чай с цикутою. Утюгами колола головы, включая при этом щелкунчика. Гибли развратники голые, в сетях паучьи мучаясь. А она надевала кожанку и поправляла волосы. В трупах копалась ножиком, читая стихи в пол голоса. Такая страстная, с катушек совсем слетевшая, с виду ничуть не опасная, на деле осатаневшая. Браво всем! Осатаневшая просто последнее творение было, мы просто